Как бороться с храпом? Полощите горло отваром ромашки. Он уменьшает отечность и помогает избежать временного храпа. Облепиховое масло для увлажнения. Рекомендуют закапывать в нос за несколько часов для сна. Результат станет заметен через 2-3 недели. Ингаляции с эфирными маслами. Ингаляции проводят перед сном с эфирными маслами, эвкалиптовым, розмариновым, мятным или сосновым. Сильный аромат быстро помогает прочистить нос, а оказывает антимикробное и противовоспалительное действие.